Все, что касается вины, которую мы испытываем, это самые хитрые, самые лукавые чувства, где мы как бы сами себя утешаем тем, что можно же было по-другому. То есть мы как бы вернулись в прошлое, подумали, что можно было по-другому, повинили себя, что мы так не сделали, и понесли наказание. И вернулись в настоящее, чтобы снова на следующем повороте опять сделать же этот крюк. Мы даже испытываем облегчение после того, как мы себя виноватим, потому что, ну, не такое это и страшное наказание себя повинить. Поэтому оно закрепляется в мозгу, и многие начинают это делать просто навязчиво и постоянно. Ну, на самом деле, прошлое не могло быть другим.